Добрый день, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой YouTube канал. И в этом выпуске я расскажу гороскоп на октябрь месяц для потрясающих овнов. Поэтому присаживайтесь поудобнее, я буду рассказывать. Ну что, дорогие овны, наступает для вас одно из сложных времен 23 года. Наступает на пятки октябрь, и этот месяц будет как раз-таки тем самым движниковым месяцем, который сдвинет сложные и тяжелые проекты, в которых давно что-то не получалось, да? В работе наступит такой момент очень тяжелых, сложных энергий, да? Начнется кардинально меняться ваше будущее, ваша работа в целом, специфика вашей работы. Не забываем, что один из ваших управителей Овны — это Плутон. Он как раз-таки разворачивается, начнет он разворачиваться со второй недели октября, и как раз-таки развернется и пойдет в свое директное положение ближе к солнечному затмению, да, поэтому в солнечное затмение вы как раз-таки уже встанете, пройдет ваш момент, да, то есть первая половина месяца будет такой для осознавания, для понимания, чего вы хотите, потому что захочется делать и продвигаться, как было раньше, было же все хорошо, ну зачем опять то же самое, да? Начнут у вас вылазить на поверхность те ситуации, которые происходили с вами 2 года назад, то, что вы не доделали, то, что вы не захотели внедрять год назад, то есть все те упущенные моменты, упущенные выгоды, возможности для реализации, которые должны именно реализоваться в ту как раз-таки денежную струю, да, тот финансовый поток, они как раз-таки будут снова возвращаться и вставать у вас на пути. Для чего? Да просто для того, чтобы вы разобрались с этим, поняли наконец-то, что вот как раньше не будет, как раньше сложно, необходимо расти, развиваться, идти в будущее. И как раз-таки разворот Плутона подтолкнет к тому, чтобы пойти вперед. Мощная, сильная энергия, коридор затмений вы встретите на такой движниковой ноте, то есть если вы не смотрели большое видео про солнечное затмение, которое случится 14 октября, обязательно посмотрите. Вот здесь сейчас ссылочка будет, да, и на днях скоро выпущу, после всех гороскопов, выпущу видео с коридором затмений и лунное затмение, которое будет завершать цикл вот этого самого коридора затмений, который случится с нами со всеми в октябре. Поэтому, дорогие овны, смотрите, чтобы быть в курсе событий, и понимайте, почему вы стоите на месте, да, почему вы не действуете, почему вы не идете тем самым деньгам, тем самым финансам, которые вы хотите, которые вам необходимы, потому что именно от этого мощной деятельной энергии, от энергии финансов, действий, у вас начинают работать другие сферы вашей жизни, то есть в прямом смысле начинает закручиваться энергия любовная, да, то есть отношения в семье становятся такие более приятные, потому что именно октябрь месяц – это тот месяц, который необходим вам как раз-таки для того, чтобы начать еще не только работой заниматься, но заниматься еще и сферой отношений, то есть начнет меняться, плавно сдвигаться в сферу отношений, то есть все те обиды, все те переживания, которые вы не хотели разбираться, естественно, мы все не хотим это делать, да? У Овна вообще необходимо делать активно, от этого сразу быстро начинают идти финансы, потом начинает меняться сфера отношений, сфера дружественная, да, то есть сфера активности, взаимоотношений, коммуникации, от этого начинает меняться круг общения, переезды, иммиграции, движения, то есть и энергия начинает идти вот так вот, течь как надо, то есть у Овна она, конечно, горит, она не текет, да, поэтому, дорогие Овны, октябрь для вас таки будет еще и месяцем, когда не просто у вас
будет очень много силы и мощи разобраться в карьере, а это еще для вас будет месяцем, который затронет очень тесно и глубоко сферу отношений. То есть любовная сфера, то есть если вы одиноки, да, то есть если вы одиноки, у вас есть карьера, у вас есть деньги, финансы, там статус определен, но в любви у вас абсолютный ноль или постоянное невезение, или постоянные тормоза, то есть вы не можете понять, что вы хотите, как вы хотите, вам сложно себя-то понять, да, поэтому, дорогие овны, в октябре месяце действуйте активно в любовной сфере, разговаривайте с любимыми, обязательно прислушивайтесь к другой точке зрения, потому что у овнов есть еще такая черта характера, овны, они такие принципиальные, их точка зрения самая важная, она самая правильная, но, как говорится, все точки зрения верны. Главное, с какой точки зрения прислушаться сейчас для того, чтобы в данный момент было хорошо. Поэтому, дорогие овны, здесь немножко вот свой мощную вот эту вот энергию, да, в любовных отношениях немножко приземлите, да, начните созидать в любовных отношениях для того, чтобы, имеется в виду, не разрушать все, не лететь с тремя голова, да, а именно как раз-таки создавать отношения, создавать теплую атмосферу, создавать то настроение в семье душевное, дома, с любимыми, с партнером, с другом, с подругой. То есть, если вы только начинаете отношения, необходимо начать отношения строить. Те овны, у которых отношения не складывались очень долгое время, поймите, что жизнь, она циклична. То есть, если не было отношений, они могут снова появиться. То есть, не нужно заседать в своих обидах, сидеть в своих переживаниях. Посмотрите на родительские отношения в вашей семье, какие отношения были у родителей. Посмотрите, нравится вам эта модель отношений, не нравится. Постройте, как вам хочется. Начните действовать в этом мире по своему зову сердца, потому что нет правильного и неправильного. Есть то, что было, есть причинно-следственные связи наших действий. То есть, если у родителей у ваших не получилось, это не говорит о том, что у вас не получится. Да? То есть, мы каждый были рождены, и мы каждый действуем в условиях нашего времени, где мы. Наши родители жили, существовали и выживали в условиях своего времени, поэтому как-то судить их нет особой выгоды от этого, да, то есть есть только внутренние какие-то обиды, да, с точки зрения обижаться на родителей, но от этой выгоды к себе абсолютно никакой, да, то есть это только вред для своей жизни, поэтому, дорогие овны, у вас такой бурный момент в любовных отношениях, в любовной деятельности для осознания, для размышления, для того, чтобы начать ноябрь, прожить декабрь и вступить в 2024 год совершенно на другой энергии. Да? Напомню, дорогие овны, что еще сейчас кармические лунные узлы находятся именно на вашей оси вместе с весами, да? Но северный узел, то есть как раз-таки находится в овновском знаке, поэтому необходимо, дорогие овны, начать действовать. И действовать не только вот я такой классный, я достигаю чего-то в жизни активно, но при этом еще необходимо действовать и в партнерских отношениях, то есть необходимо действовать дипломатично, красиво, сговариваясь, обсуждая свои действия, то есть обсуждая это с партнерами, при этом не просто самому выстрелить, а выстрелить в отношениях, это было бы очень классно для вас, потому что для овна основная суть жизни, все начинает идти на страсти, то есть если этот огонь идет изнутри, если сердце радуется, если такая закручивается мощная энергия настроения, когда вот овен как будто бы танцует среди всех огней, которые стреляют, да, тогда начинает и работа, и карьера, все. Но суть в том, что должно нравиться, это должно идти изнутри, тогда и отношения классные, тогда и финансы, и карьера прет, и кармический путь выстраивается сам по себе, то есть проходят все вот эти проработки автоматически, да, то есть осознание приходит, следом наступают действия, и человек как бы такой, ну блин, так я же вот вообще иду, мне же вот вообще никто не нужен в плане того, что там
какие-то ходить вечно на консультации куда-то, чего-то там переживать. То есть получается, что когда Овен действует, он начинает идти к своему пути сам, и это нормально, и это правильно, для того, чтобы не отягощать свое мышление, для того, чтобы не распыляться, не тратить силы. Здоровье, физическое состояние, эмоциональное состояние Овна на октябрь месяц обещает быть, здесь палка о двух концах, дорогие Овны. Вы прекрасно сами понимаете, когда вы делаете, когда вы выполняете первую, вторую часть, да, вашего гороскопа, тогда, естественно, у вас все в жизни классно, тогда ваша энергия плюсуется, умножается, силы растут, энергия, драйв и страсть только увеличивается и притягивают в вашу тусовку, в ваше движение всех остальные знаки зодиака, да, вашу семью, ваших близкий круг общения, и все думают, что вы такой главный аниматор дома, да, главный аниматор на арене, и все к вам подтягиваются автоматически, естественно, потому что Овен, он сильный, он к себе энергией своей притягивает. Естественно, если же Овен так себе Овен, если Овен не действует, если он бездействует, если он утопает в каких-то переживаниях, мыслях, то есть не переходит к действиям, то есть как бы инсайт пришел, а действия не наступили. Почему? Потому что страшно, да, самый главный страх Овна — это страшно. Когда он страшно, он сидит, ничего не делает и не может пойти дальше, потому что очень много в голове ненужных мыслей, да. Тогда, естественно, начинает хворать здоровье, начинает болеть горло, начинает болеть голова, потому что энергия вся у Овнов сосредоточена в голове, и эта энергия не идет туда, куда надо. Начинает там что-то где-то кости ломать, начинает опять вот эти вот: ой, мне плохо, ой, мне лень, я не могу с кровати встать просто потому, что вот сил нет, а необходимо раскачиваться, необходимо как раз-таки быть активным. Да? Я не говорю, конечно, про тех Овнов, у кого большие, огромные финансовые потери, да, потому что сложно они будут переживать. Но здесь самый главный такой момент. Если же у Овна в октябре месяце большие финансовые потери, это говорит о том, что Овен вообще не туда идет, да? Поэтому, дорогие наши Овны, идите туда, куда вам надо. А куда вам надо идти, вас позовет ваше сердце. А нас всех зовет туда, куда надо наше сердце, наша душа, говорят нам, что необходимо. Вот ко мне опять пришел дружочек-пирожочек. Ко мне всегда приходят собаки, когда я записываю гороскоп про Овнов, какой-то мощный, энергетический, движниковый гороскоп, они всегда приходят рядышком, меня охраняют. Это очень символично, я считаю, потому что собаки — это абсолютно овновские существа, да, и они такие вот классные, добродушные. Поэтому, дорогие Овны, если же у вас в октябре финансовые потери, остановитесь, что вы делаете не так, потому что у Овна в октябре вообще должно быть все классно в финансах, и в здоровье, и в финансах. И Овен в октябре как раз-таки это тот месяц, когда Овен занимается отношениями, движениями и будущим раскладом на свою жизнь, потому что необходимо как раз-таки составлять ту партию, куда вы пойдете. Это как раз-таки то самое для Овна, потому что следующий месяц, ноябрь, это будет месяц активных публичных действий для Овна. Поэтому, дорогие наши любимые Овны, мы вас всех любим за ваш движ, за вашу активность, за вашу яркость, за то, как вы умеете проявляться. Да, может быть хамовато, да, может быть слишком дерзко, но на то он и Овен. Есть другие знаки зодиака, которые действуют менее активно, менее скромно, но это точно не про Овна. Поэтому, дорогие наши Овны, для того, чтобы ваш гороскоп в октябре месяце проявился прям круто, на 100-500, очень сильно и мощно, для того, чтобы вот этот вот коридор затмений, который вот коридор событий, я его называю, пролетел активно, просто ярко и незабываемо, необходимо действовать. Вставайте с дивана, начинайте внедрять в жизнь то, что вы хотели. И это то самое, что я еще раз вам готова подытожить, дорогие наши любимые Овны. И тогда этот октябрь 2023 года сложится у вас как надо и как хотите вы. И это будет самый классный подарок Овна на эту осень. И да, дорогие Овны, если вы ждете от меня, что я вам скажу, что это будет легко,
Нет, ребят, будет сложно. Когда у Овнов все было легко. Нет, конечно, окружающие смотрят и думают, конечно, у Овнов так все легко, все так классно, все так быстро. Но вы бы знали, сколько кульбитов и подъемов с переворота делает Овен для того, чтобы что-то достичь. Поэтому, дорогие Овны, давайте, будьте активными, потому что именно вы заряжаете весь остальной зодиак. И вы нам нужны. Дорогие Овны, я желаю вам прекрасного, яркого, действенного октября 23 года, для того, чтобы он прошел на таких энергиях потрясающе, для того, чтобы получилось просто сдвинуть с места такие проекты, такие ожидания, вот чтобы у вас вот пришли такие осознания для того, чтобы просто 24 год вы были вот на коне, весь 24 год, потому что судьба вам способствует, просто дает все огни для этого. Дорогие Овны, встретимся с вами в следующем видео. Спасибо, что смотрите до конца, ставите лайки и комментируйте. Если же вы оставляете большие комментарии, я на них точно так же объемно отвечу. Спасибо вам большое и встретимся в следующем ролике.